Сейчас, сейчас мы с приказом могли знакомиться после да, да. вот место под приказом его нет. да ага. стой, стой, стой. Не обязательно, да обязательно. Сейчас да да сейчас да Сейчас, -то, сейчас, да да что, да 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 Здрасте. А как бы с приказом ознакомиться? Ну, на 6, новость номер 65, на основании которого Все поднимается вопросы в письменном виде на администрацию. На какую администрацию? На, на чьей? А как с новым директором пообщаться? На Все написать? вопросы. На чьей? Вот там директор написан на пресс-курате. Uh -huh. Все вопросы в письменном виде на администрацию. Uh -huh. Ну, то есть вы ничего не скажете, не, не знаете, вопрос, да? Вопрос, на на а нет директора здесь? Я понял. А как можно повесить а новый пресс-курант? Это уже не пикат, то есть написано... Так, потому что меня задают... Согласен, что здесь нет... Отлично, нет-нет, отличный вопрос. Зафиксировали? Это супер. Окей. Подожди, подожди. Разъясните. Вы же с администрацией рынка, объясните нам завтра люди, Что человек да, делает в кабинете директора, не являясь директором? Дайте нам, пожалуйста, где директор? Дайте нам, пожалуйста, директор. директор. Ну это... Самоуправство, да, что ли? Директор. Ну что, звоним, да? Звоним, Понятно, я. что банда функционирует. Ой, ОПГ, да. Алло. Так а я о чем говорю? Так а куда он убежал? Директор. Подожди, стой. Так давай Завтра Администрация убежала. Просто разбежалась. Представляешь, с документами не Это моя гоупрошка действует. все нормально, то давай, давай так и сделаем. на рынке мы тут у нас да? Убежала администрация, Покинули помещение. Давай, давай, где мы там будем встречаться? Что, видел, да, что тут непонятный человек, старый директор, в кабинете нового директора делает? Нет, никого нету, они убежали вообще отсюда. ж ты что, это зафиксировали? Да, да. Сохрани, пожалуйста, зафиксируй. Хорошо, хорошо. А где приказ да, в который, да, это приложение к приказу? Ну вот мы попали в администрацию рынка. Где не, откройте, откройте, вы же ж развесили. Да, Ответственность. Э... Да, не, не Ответственность это основа, да, то есть, администрация Смотрите, да, не, не пока мы не директор? Он Даже убежал директор, только что. что Моя информация такова. Александр то сегодняшний день мой директор. О, дня, другой... О все. Что я другой Отлично, смотрите. Смотри, Нужно знать, 27 числа в уже другой директор, который здесь. Вы Но не он, можете не не директора не не видел лицо о. А хорошо. вот тут что-то не, не, что не хватает. Я, как бы не владею никакой информацией, я вам не могу ничего сказать. Да. Хорошо, какие ну, есть, хорошо, какие есть. Слушайте, а давайте я думаю, я думаю, что, делать. Вот, вот, вот я просто Леша, посмотрите. Да, Послушайте. да, я, да мне, кажется, кажется, что лучше дождаться завтрашнего дня. Mm -hmm. Завтрашний день будет несет какие-то... Нет, я понял, что нет, просто есть информация от людей, которые нам набрали, сказали, что развесили рынку, а, информацию с новыми Хорошо. тарифами, приз тарифов. Ее развесили, в каждом ряду сфотографировали, делали это. Ну, это не я делал? Ну, правда? люди, да. Это не я делал? Правда? А? Нет, не, ну это делали, ну там ну, видно, кто это делал. Как да. Откройте, Сейчас пожалуйста. пришли выяснить ситуацию, ну как бы соответствует ли это действительности, так как Александр Иванович Савченко не является больше ловисом, э, Ой, директором ТОКОЗа, э, на основании чего приказ. Вот есть написано, классно номер на 6. Если он говорит приказ номер 6, 65. Он, 65, он должен быть подписан, мы его хотим ознакомить. Вот потому что. что иначе вот этот прескурант без этого копии приказа что, что, заверено, что... Петрович, он ответил то же самое, он как бы не закрылся. А вот тут еще кто-то есть. Выходите. Здравствуйте, здрасте. Так а расскажите, вы из администрации рынка. Какие наши действия дальнейшие? Как это? А прискурант, который повесили. А кто его повесил? А с кем он согласован? Ну, в смысле, так там что-то не хватает рядом другой бумажки новый директор, да? Конечно. Хорошо, а как вы нам ознакомиться с приказом номер 65, согласно которому вы данный Безпланной... это я даже не знаю. А кто вы с Александром Ивановичем говорили? Не, там, не, нет, там, нет, это а, речь. Я, просто... я, я просто хочу не поинтересоваться, будет, сколько это я, это я должен завтра заплатить. Да. Вот все мы пришли, да, то есть нету ни, не ни приказа, нету. ничего. То есть сейчас на данный, сказать, сейчас нету, на данный нету, момент нету, как бы... сегодняшний день... Как это бумажка должна называться? Да нет, тут должен быть приказ, на основании которого ЦЕ приложение к приказу номер 65 от 01.11.2016. В приказе будет обгрунтувание, да, с, э, то есть причина повышения там. Возможно там, я не знаю захотелось, может быть, там где-то поднялось, да, может быть, там мне необходимо провести какие-то дополнительные меры. Любой тариф имеет свою структуру, а дата. Они имеют право за, за полсуток предупредить. Да, да пол кстати. Предупредить нет, вступает? Да, вступает. Ну, конечно нет. с завтрашнего дня. Ничего. Они должны нет. были предупредить за месяц, да, да. официально какой-то Да какой нет, формат. это какая-то да. неправильная Я, вот, знаешь, 2016 года, то есть от вчерашнего числа. Да. В приказе, э, во-первых, да, что пресс вступил в силу, у нас должны, обязаны ознакомить с приказом. С да, и причем подростки. подростки. Да, подростки. Нет, могут, конечно, не подростки, да, как коммерческая организация. Но в свободном доступе текст приказа обязан быть. В тексте приказа должно быть указано основание для повышения, для установления такого тарифа. Ну, то есть, так захотелось, ну, мы это будем сейчас проверять, насколько им может так захотеться. Смотрите, любой тариф имеет свою структуру. Если они, конечно, хотят нам нанять супер охрану, и сделать крутейшие павильоны, и которые будут отличать Мандарин-Сити, да, ну, вопросов нет. Но пока мы этих павильонов не видим.

Я не могу